Франция всегда есть, да, обязательно, а так, кто его знает, Бог, Бог один знает, а так. Да если они до этих пор тянули, то я считаю, что вряд ли, поэтому вот такое мнение. Думаете, не договорятся? Думаю, что не договорятся. Ну, возможно, только не сейчас, то попозже, время? конечно, все покажет время. Без понятия, я от политики далек. Есть. Почему? Ну, я так думаю. Кольский вопрос. И с нашей стороны, и с той стороны, невозможно ответить напрямую. Компромисс не найдут никто. Ни с какой стороны, ни, ни друг другу не хотят уступать. Вот так вот, вот я вам скажу. Не скажу. Да, но. Нету. Конечно, есть. Хочется Значит. так думать. Надеяться. Думаю, что все будет хорошо. Скажите, а есть ли надежда на то, что мир наконец-то Думаю, да. Надежда есть всегда. Думаю, нет. А, власть на сегодняшний день ничего не делает для того, ну это на мой взгляд субъективное мое мнение, для того, чтобы исправить ситуацию здесь. До того момента, пока власти центральные не начнут кардинально взвешенную политику здесь, в плане поддержки развития населения, чтобы люди действительно почувствовали, что Украина за них стоит горой, и они готовы поддержать эту власть, Тогда да. Думаю, да. Почему? Ну почему? Ну хочется верить в это просто. Варианты мирного есть всегда. И в Минск-3, и в любых ситуациях, в любых случаях мирное урегулирование всегда возможно, если была воля с обеих сторон. Я думаю, уже урегулировали и раньше. Что-то, наверное, мешает. Не знаю, честно. Я уже ни в чем не уверена. Почему? Ну, мне кажется, у них там свои своя политика. Конечно, шансы всегда будут. И мирно урегулируют. Но времени для этого надо будет, знаете, сколько? Ну, лет семь, наверное, мне кажется. Это мое мнение. Я некомпетентна, я вне политики. Я работаю со слепыми детками, поэтому... Ну, а надежда на мир у вас есть? Ну, конечно, конечно. На мир надежда есть. Дай Бог вам здоровья, удачи и денег придачи и мирного неба над головой.